Start recording. Жалғастырамыз 10:45 жалпы Қазақстанда егде жаста дүниеге сәби әкелгендердің саны қанша екенін Массагет тілшісі есептеп көрген екенін біле отырайық. 2023 жылы 50 жаста және одан да үлкен жаста босанған әйелдердің саны 96 екен. Биыл бұл жаста 45 әйел дүниеге сәби әкелген. 50 жастан асқан әйелдердің арасында босанғандардың ең
егдесі ең үлкені 59 жаста, былтыр 59 жастағы бір әйел, биыл 59 жастағы екі әйел босанып үлгерген. Әйелдердің естеріңізге сала кетейін, күні кеше ғана Баян Мақсатқызы Алагөзова екінші сәбиін 15 күннен соң тағы да дүниеге әкелді. Былай қарап тұрсаң, керемет жаңалық сияқты. Құттықтаймыз сізде. Құттықтаймын десеңіздер, лайфчат бағдарламасы санаулы минуттардан соң хаттарыңызды жазып бастаңыздар. 775-106-0001. Бағамыз көп беретін НС Радиосы. Еркектің артында емес, еркектің алдында емес, еркектің жанында жүретін бірге беріккенге қатталады құсағымен еңбекпен еркектерлер, бір қолымен бет, бір қолымен әлем тербеп. Кімдер екен сендерді теңеген, қазақ қыздарын көруге теңеу қате екен. Үндер екен біздерді үндірген, ең әдемі анамның шайқаған тағы үндеткен. Денег дает талент, никакая мода не украсит алкеле. Закрытый инстаграм, приготовить чудо мужу. Баунс тогда заказали бешформат на ужин. Накормит и оденет, на работу провожает. Не танцует вверх, танцует обожает. Она знает, что такое воспитание мамы. Где надо позвонить, ты где надо до свидания. Народ помнит, и я об этом не забуду. Историю любви от Калшебеки Баян Сулу. Храбрее девушек это же не найти. Бери пример от Манчжурии реалии. В общем, наши девушки просто огонь. Сжигает красотой и дарит только тепло. Ну а теперь спросите у нее, что за милашка. Она ответит скромная девушка-казашка. Радиосы. Тихо-то, шепотом. Құрметті Қарағанды облысының тұрғындары мен қонақтары, балалардың көпқабатты үйлердің терезелерінен құлауына байланысты жазатайым оқиғаларды болдырмау мақсатында Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті ескертеді. Балаларды қараусыз қалдырмаңыздар. Балалар бар пәтерлердің терезелеріне арнайы қорғаныс құралдарын орнатыңыздар.
Терезелердің тұтқасын бала өз бетімен аша алмайтындай бекітіңіздер. Ешқашан да антимоскитті торларды қолданбаңыз. Балалар оған сүйенеді де, сыртқа онымен бірге құлайды. Бала терезеге өздігінен шығармайтындай жиһаздың барлық түрлерін терезе жанынан алыстатып қойыңыздар. Егер сіз осындай жағдайлардың куәгері болсаңыз, дереу 112 немесе 4336-36, 4337 телефондарына қоңырау шалыңыздар. Уважаемые жители и гости Карагандинской области. В целях недопущения несчастных случаев, связанных с падением детей из окон многоэтажек, Департамент по чрезвычайным ситуациям Карагандинской области предупреждает: не оставляйте детей без присмотра. Окна квартир, где есть дети, оборудуйте специальными защитными устройствами. Заблокируйте оконные ручки, чтобы ребенок не смог открыть ее самостоятельно. Никогда не используйте противомоскитные сетки. Дети прислоняются к ним и падают вместе с ними. Отодвиньте от окон все виды мебели, чтобы ребенок не смог залезть на подоконник. Если вы стали свидетелем подобных случаев, немедленно позвоните по телефонам 112 или 43 36 36 43 37 37.
Наша ставка не сыграла, да, огня не хватало, нам было так мало и поломало, так поломало нас. Два сумасшедших, мы зрели сошедшие стороны, счастливыми были и под откос нырнули в пыль да под пули. Дождь смоет все, что есть, просто положи мне голову к плечу. Нелегко в этот раз ничью, вниз не полечу, и каждому свое. В ее глазах Атлантика штормит, калифорнийскими пожарами тело горит. В объятиях твоих эта ночь запомнится, бессонница. В ее глазах Атлантика штормит, калифорнийскими пожарами тело горит. Пусть этот огонь никогда не кончится, останься со мной, бессонница. В ее глазах Атлантика штормит. Похожи мои, как февраль уже год. Этот лед никогда не сойдет. Все мои перекрестки пусты. И там, где любовь жила, давно одни блокпосты. Прикипели мы душами, поодиночке не лучше ли? Только уж давай мне не лень, мол, давай повзрослей. Снег скроет все, что есть за твоим окном. Не моя весна, так легко на краю моста. Досчитай до 100, уходи, не жди. Занесло, как сломало, не любовь нам назло. В ее глазах Атлантика штормит, калифорнийскими пожарами тело горит. В объятиях твоих эта ночь запомнится, бессонница. В ее глазах Атлантика штормит, калифорнийскими пожарами тело горит. Пусть этот огонь никогда не кончится, останься со мной, бессонница. В ее глазах Атлантика штормит, пусть этот огонь никогда не кончится, останься со мной, бессонница.
Идет любовь, как дым, ведь у него в мечтах не ты.
улететь. Когда ты уйдешь, мы будем висеть. Мы будем гудеть. Внутри, сука, так темно, будто гаснут фонари. Забирайте мои деньги, но, пожалуйста, не ври. Мы не плачем от ударов, нам все это допить. Слезы пацана прольются от любви. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам наш какой-то район. Как бы нам хотелось. Она снова полюбила, снова не того. Все заранее рассказали карты Таро. Слезы по щекам наш какой-то район. Как бы нам хотелось, как раньше вдвоем.
и что говорят каждый дару? Ща раскидаю тебе под гитару. Ну-ка, ты там, я скучаю. Ну и что говорят карты дару? Ща раскидаю тебе под гитару. Ну-ка, ты там, я скучаю. Помню, я искал иголку в стоке сена, а теперь будто иголка мне под ногти. Я не понял даже, что не так я сделал. И в тебя влюбиться, значит все испортить. Я же вижу, ты скучаешь, но безмолвно. Все кричат и опечатаны цензурой. Мне таблетками никак не обезболить душу ноющую по тебе, сука, безумно. Неожиданная, как удар под дых. Я не дышу полной грудью от любви, да. И на вашей свадьбе пил за молодых. С ума схожу от боли, ну и что говорят карты дару? Ща раскидаю тебе под гитару. Ну-ка, ты там, я скучаю. Ну и что говорят карты дару? Ща раскидаю тебе под гитару. Ну-ка, ты там, я скучаю. Я почти не спал, проснулся снова рано. И снова твои фото сыпят соль на мои раны. Ты там не одна, типа не больно, ни грамма. А меня эта любовь режет прям по шрамам. Я все как дурак, жду момента перелома. В итоге провожаю взглядом, как мазохист. И вся эта любовь, она словно заколдована. Ты моя весна от английского места. Я холодный, словно кафель, разбитый, будто бы стекла. Я бы хотел остаться в мемори, но оно было стерто. Ты такая нелогичная, я такой упертый. И теперь не ясно, кто тут горд. Ну и что